готов стать звездой Ютуба. Точно. Веселый опыт. Ну что, выходной... Выходной день. Добыча есть. Ну что, сказать не даю. Добыча есть, Леха. Лесу. Ну, Красавчик, с полем. леса, хорошо. Молодец, с полем. Ну вот, выходной день. Я в загоне. Гоним лис. Одна есть. Фу. Ну, пока в загоне есть и плюсы, если ты загонщик. Вот такие вот плюсы. Вот ты пришел за подберезовиками? Пиздец, да. Ну что, с открытием тебя тоже ждем охоты. С полем. Что, открылись мы. Пойдем, Ван, там хоть. Хвост хорош. Хвост хорош. Не январь месяц, да? Да. Угорать. Ну вот, смотри, трофей, да? О, да, камера нормально снимет. Без хвоста. Без хвоста, блин. Хвостяру-то, блин. Лапка. Лапку подбил. Накрылась. Ну, шея переломная. С полем ты. Ну что, пока катаемся с места на место. Птичку одну взяли. Тетерева. Димон подстрелил. Лисичку взяли. Вот. Все законно, все с документами. Вот. Сейчас пойдем еще погоним в лесу. У нас есть еще одна бумажка на еще одну лесу. Вот. И посмотрим тетерева и утку. По речке пройдемся. О, блин, живность. А мы тут носимся. Глянь, кабаны. О, Рой, слышь, дом? Косули вот стоят. Кто не, Вот они, смотри. кто не знал, как косули выглядят, вот косули. Полосатики, вот они. Смотри, О! вот эти полосатики. Красавцы. Охуенно. Хватай. А это секач, ребят. Нам прямо ехать? Да. Ага. Да. Я не проеду. Ты что, гонишь, что ли? Я здесь, говорю, на девятке проскочу. Да, проскочит на девятке. Тут вообще все заебись. Нива только путь. Какой-то не проехал. На пониженной. Мы тогда пятером сидели в этой Ниве, как забились непонятно, блин. Я в такое говно на ней лазил, чтобы просто мостами уже дерешь все нормально. Да. Ну вылезаешь нормально. Так, ну что, настала моя очередь стоять на номере. Ждем еще одну лису. Берем лисичку и валим домой. Да чтоб вас! Стреляли. Я вообще не готов был. Как так, да? Ну я далеко. Смотри, там еще могут сидеть.
Ну что, отбегали мы загончики, поделали, лисичку одну взяли. Вот, взяли пятерку, парень взял. Сейчас все поразбежались, кто куда, кто за грибами, кто на пруд. А я пойду пройдусь по птичке, по другой. Вот. Там, может, тетерев подымется, витютень. В общем, что будет, то и возьмем, если будет.